Защита переключателя на детском велосипеде. Вот как она выглядит. Может, конечно, она и нужна, но надо какую-нибудь, я думаю, что более качественную, потому что это какое-то говно одноразовое. А ну-ка, подержи камеру на секунду. Вот так, подержи. Да. Ну-ка. Что это такое, блядь? Что это? Она гнется просто по приколу. Вон. Это не защита. И большинство таких же защит. Вот, спасибо, бро.